бензотриммер Витоус. Vitals. Vitals у нас БК 4123AV S Vouch 2. В чем плюс? Это с электростартером. С электростартером. У нас стоит аккумулятор. Где же? зарядка. Вот. И здесь же можно заряжать телефон. Вот USB выход есть. Так. Фильтр у нас тут уже бумажный. Он только что косил, так что. А, а то и на холодную заводится отлично. Вот. Сейчас мы... Нажимаем, включаем мозги. Но, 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 но. Но только... но, но сюда. Вот в комплекте идет две катушки VITALS, два мотка по 15 метров лески. Ну, леска так себе, не дуже. Мне не сподобалося. Я купляю трезер леска 3.2. Вот, мы на работе, используем ее. до дома, купляю. Отличная. Вот. Большой плюс это понравилась мне как фиксация. Сразу есть кнопка. Удобно. Здесь кожух стоит, защита ничего не наматывалось защита вот это быстросъемная один болт откручиваешь и она просто снимается тоже удобно сколько Это у нас по-моему 52 кубика и 52 кубика вроде бы и 2 киловатта не не 2 1,7. 1,7 кВт. Также в комплекте нож трехлепестковый и и с победительными напайками. Что сказать? Так мне очень понравилось. Я обкатал уже вот косил на огороде Выкашу косит все подряд. Лобода, не лобода. Ну, я же говорю, только не то ли что в комплекте идет. Да, вообще, не дуже. Она быстро заканчивается, при том, что все залипает. Там, сейчас. Опа. Что, заводим? Попробуем косить. что могу сказать по поводу экономии. Ну, я так не засекал. Трошки кушая, Трошки кушая, Все-таки. Ну, я только считаю, обкаталась. Ну, буквально, я не знаю, ну, я уже один огород откосил. Попал в картошку, это соток две с половиной, там же так само, вот так 2, и еще один огород дальше у меня. Я косил там 12 соток. Выкосил. Это я все на 2,5 литрах. Это считаю с обкатками. Вот. Почти кашу там минут. 10-15 кашу. Вот не на максимальном... есть все равно. Что. Кабачок, не кабачок. Хрень. 1,7 киловатта, но... Косить идеально. Мне нравится Виталс, инструмент, конечно, нравится. Сколько у нас на работе был, даже есть на работе, Все. бензопилка Виталс, мотор-коса тоже Виталс, я додумал купить бензопилу Виталс. Ну, вот уже заготавливаю дрова, тут в принципе газончика 2 е был 12 так что Виталс, неплохой инструмент кому нравится Опереша легко заводится. На тебе дергать. Вот Она не сильно тяжелая. Не сильно тяжелая, но мне нравится. Увидел, Сейчас покажу. Вот такая вот ерунда. Она удобная. Мягкая. По поводу разрисовки здесь они сделали качественно. Это комплект. Комплект, повторюсь еще раз две катушки. 30 метров лески. Два диска. Один трехлепестковый, один с убитыми напайками. Ну, ключи, как всегда, и и бутылочка мерная зарядка и вот это вот наплечник этот у меня тоже можно так поставил хочешь газуешь сам сколько тебе надо хочешь так сделал фиксатор и делаешь обороты, сколько там выставить тебе надо, и ты спокойно косишь без напряга. Так что, друзья, кому сподобалося, могу снять еще видео, где я буду косить пюре, там сухие, сухая трава и пюре. Если хотите посмотреть, как она косит, ставьте лайки и минус снимем покажем сын будет дома то что самому неудобно я покажу вам ее работу Vittles единственный минус есть. это цена цена конечно на ROM 9900 по моему 99 вот ну короче около 10 тысяч 10 тысяч 10 около 10 000 я думаю, дешевле вряд ли найти. Разве что по оценке. Так что, думаю, переходить на инструмент Виталс. У меня есть револьтовский. Там шуруповерты, электробанки, фены, шлифмашинка. машинка. Ну, они работают нормально. Ничего не скажу. Но бензопилу револьтовскую брали. Ну, это просто, это просто ужас. Во-первых, сервиса нет у их нормального. Я не знаю, кто там сидит. Вот, во-вторых, что работает она, конечно, сейчас пиляет, но если 150 кубов пиляет, это, это будет, не знаю, просто, просто бомба. Револьт, конечно, так себе.